Нужно поскорее найти выход. Нет! А что за черт? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. А что за черт? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нет! А что за черт? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был?
что там шумишь? Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Толпаный компрессор. Давай. А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Думай быстрее.